Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире Китсвиль ТВ. И сегодня у нас замечательное событие. День рождения нашего Дмитрия. Давайте поаплодируем ему. Давай. Скажите, Дмитрий, вы ощущаете себя повзрослевшим? Да, на, ш... на два года. На два года. Скажите, а что изменилось за последний год? Ну что я подрос? Подрос? Интересно, а на сколько сантиметров вы подросли? На сто тысяч. Ух ты! Аплодисменты, это много! Скажите, пожалуйста, я думаю, всем нашим телезрителям будет интересно знать, кто же наши гости в студии. Дмитрий, расскажите немного. Пустый Млой, я вас с ним познакомился на подготовке. Алекс тоже. Баби, ой, Алекс Полиенко зовут. Бабина Маша. Познакомился с ней, когда ее бандитка была. А Света я познакомился, О, как тоже на, погод, на подготовке. Да, Светуля? А еще, еще. Что, а Света забеременела? Ой, да. Артем, я с Артемом познакомился, когда я, он был маленький, и я. С Ваней тоже. закончили, уже все их назвал. Ари, с Арином я познакомился тоже очень давно. А Маша еще в кого-то кого влюбилась. В одного Игоря. И в меня тоже. Это я в тебя. А в меня никто не влюбился. Она меня ненавидит. Да, отлично, моя... отлично. А уважаемые гости. А давайте каждый из вас немножечко, коротко расскажет, а как он познакомился с нашим именинником и когда. Я... Давайте по очереди я будем с микрофончиком. По очереди, вот по очереди, как вы сидите. Слушай. Я познакомилась с Димой еще дуже-дуже давно, когда я с ним был маленьким. Ух ты. Я познакомился с Димой тогда, когда еще был младенцем. Дальше. Я с Димой познакомился на подготовке. Алекс. А, Алекс! Следующий, следующий наш гость. Следующий. Как познакомились вы с Дмитрием? Мы познакомились в школе, когда, ну, когда на подготовке. Я его еще увидел 1 сентября. Все. Ваша Бабина. Мы с Димой познакомились на 1 вересня. В школе. Да. Мы с Димой познакомились, когда были еще в школе. Мы с Димой познакомились, когда были еще маленькими. Спасибо, спасибо, дорогие гости, аплодисменты. Видите, какие у нас все друзья, сколько дружат вместе. Хотите проверить, ребята, насколько сильно вы знаете нашего именинника? Да. Предлагаю поиграть вам в игру, которая называется Верю не верю. Поиграем? Да. Смотрите, например, я вам задаю вопрос, а вы должны ответить. А верите вы mm -hmm. или не верите? Например, вот первый вопрос. Скажите, а правда, что нашему имениннику сегодня исполняется сто лет? Неправда. Не неправда, именинник. Правда, неправда? Нет. Неправда. А сколько вам сегодня? Семь. Всем. Ух ты! Аплодисменты правильно. Ну что, поехали. Играем. А верите, что именинник любит собак больше, чем кошек. Да. Да? Именинник, скажите, кого вы больше любите? Собак. А почему? Ну потому что они такие гладные, хорошие. Да. А вот мой котик. Дима, собаки просто у нас защищает. Да? Ну а, да. То есть вы правильно да. ответили, хорошо. Скажите, да. а верите, что именинник мечтает стать, например, космонавтом? Да. Да? именинник, скажите. Да. Мечтаете стать космонавтом? Да. А почему? Ну потому что хочу полетать на Луне, хочу лунатиков увидеть. Лунатиков? Да. Ну отлично. На Хорошо. М -м гости, а верите, что любимый предмет нашего Дмитрия в школе математика? Нет. Дмитрий? Нет. А какой? <связывая> Мастерство. Мастерство. Любите рисовать? Любите рисовать? Да. Будете художником? Ну. Или Рис... О, художником на Луне. Выкрутился. Отличный, отличный ответ. Вы домалеваты на лодни Да. Итак, верите, что наш Дмитрий учится на двойке? Нет. Нет, Дмитрий, как вы учитесь? Нет, на одиннадцать, на один, ну, одиннадцать. Ой, у нас отличный отличник именинник, да? Да. Ничего себе. Да. Хорошо. Одиннадцать, хороший. одиннадцать. А верите, что нашего Дмитрия разыскивает милиция? Нет! Да. -да, да, -да нам да, да, разыскивает! Разыскивает! Нас везде мою! Да! Да! Мы банки пограбили! Да. А вы так ограбили банки? А потому что мы хотим на самолет! Ну хорошо! И надо еще нам украсть после этого! Надо за Это еще да, да. хорошо а верите пункты, а верите что дмитрий станет президентом нет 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 а. хорошо а вы бы хотели вот стать президентом Но. именинник наш дмитрий Но. нет Но. а почему вы не хотите быть президентом Потому что он плохой из-за него война началась. Да, да и на нас напала. Mm, здорово. А, Мне кажется, А что, что, что здорово? Обидно. Нет, <свят> я говорю, что здорово, что у нас в эфире собрались гости, которые знают нашего именинника очень хорошо, потому <свят> что вы ответили на все вопросы правильно. Хорошо. Я предлагаю, знаете, что сделать? Спеть нашему имениннику... <свят> Песню поздравительную. Давайте на счет три все вместе споем нашему имениннику. И я тоже. Один, два, три. Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Диадима, Happy birthday to you. Поздравляю!